за день до того, как сюда угодила ракета, несколько раз поднимались дроны. То есть они знали, что тут живет женщина, что она активничает, что она бегает, кормит собак, она была с зеленой повязкой и так далее. Вот. И 20 числа утром сюда угодила сама вот эта ракета, которая возгорается, выпущена за реки Ирпень, потому что нашли провод. Этот дом поплавился. Вот. Ну, естественно, повылетали все окна. Только вот эта часть могла выдержать какой-либо удар. Uh -huh. Она как раз ховалась в этой части, и получается, это бы стало для нее, ну и для собак, котов. Все мы, в принципе, у нас у всех такие подвалы, uh -huh. и все мы прятались в таких подвалах. Вот. В итоге это бы стало просто могилой, посмотрите, оно как неудало выглядит. Просто не осталось ничего. Причем по времени за три часа оно все выгорело. Она уехала 19 вечером. Угу. То есть уехала, они э, дрон подняли последний раз где-то в 5 часов вечера, 19 увидели, что она еще тут. На утро дрон не поднимали и уже сюда ударили. Вообще все попадания до этого поднимались дроны. Э, и стрелялось просто по людям. Я выехал за три дня э, до того, как э, вален дом э, разрушили. Вот. И тоже поднимались дроны. И сейчас вы увидите, что удары были целенаправленно просто в, в, в жилые мирные дома. Потому что, ну, видите, тут у ни, него ни никого нет. Вот у меня один удар сюда. Полностью тут разрушен. Дом, кладка, камина, все, что можно. От вот этого прошила полностью вот тот забор. Mm -hmm. И забор соседа того дома. То есть настолько, настолько это все было мощно. Вот второе попадание. То есть видите, да, целились mm -hmm. цельноправно в дом. Одно. Вот вторая воронка. Вот. Если... Вот видите, валун большой лежит. Да. Mm -hmm. Этот валун лежал аж перед тем домом. Камни, которые лежали вот тут перед домом. От взрыва вот этот валун перелетел вот это все. И улетел аж туда. Mm -hmm. Вот так перелетел дом. И вот он вон туда он улетел. Могу сказать, что когда была... Тут было две зачистки. Одну зачистку делала э э э э э СБУ э Полиция. Да, тут были, тут было все это самое. То есть каждый дом, дверь везде выбита. Ну и они заходили, когда делали... В домах. О, давай Вот. Сразу могу сказать, в домах вообще ничего не пропало. Все, вот у меня все лежало, а, там лежало и PlayStation лежали, телевизоры, планшеты, компьютеры, ничего не взяли, при том, что заходили сюда раза 3-4, никогда ничего не было взято. То есть, угу. по этому поводу вообще молодцы. Тут вы так особо ничего не, не увидите. Это результат попадания а, с той стороны. Вот. Видите, прошито насквозь, прошито его вот тут, и потолок. Самое интересное, что последние дни я с соседей, с двумя людьми, мы тут ночью сидели-релись. Потому что газа не было. Единственное, что было, это камин. То есть попало бы, когда мы тут, ну, дети соседские, не дай бог, это еще повезло, что дом, наверное, грубо говоря, картонно-деревянный, потому что если бы была кирпичная кладка, он бы просто развалился, а так просто дырочка. Вот прошита стена, вон, тут везде висели тарелочки, они mm -hmm. просто все поразбивались. Вон прошита, вон, потолок весь, вон прошита. Это детская комната, тоже, видите, осколки. Тут осколок, тут осколок, ну тут окно просто разбито особо ага. Да, старшего комната полностью почему-то целая. И окно целое. Это единственная вот уцелевшая в доме комната. Так когда они еще маленькие, Даня и Илья. Дети сейчас во Франции. Я детей... А сколько им 10 и 12. А вы не выехали до войны? 15 февраля, да. Ну, я четко понимал, что будет. Я смотрел CNN, BBC. Вот, ну, и понимал, что американцы зря не будут кричать. Насколько мне сказали, он загорелся от первой мины. А вторая Нина, которая попала на участок, от ее волны он потух. Угу. То есть просто повезло. Вот, он горел, там сверху есть видно, что пожар. Слава Богу, что не сгорел. Что был бы такой же результат, как у Леонида Ивановна. Вот тоже тут у нас соседи жили, семья с Вьетнама. Вот у них вот такой удар. Ну, соответственно, вот это все пошло от этого удара. Ну, у меня тут чуть-чуть окна. Вот удар. Это вот буквально недавно человек купил участок. Снес старый дом, который был деревянный, гнилой. Uh -huh. Только начал строить. Одно попадание. И там на участке второе. Вот этому дому повезло, потому что он в шубе. Uh -huh. Был мой без шубы, поэтому у меня вообще все насквозь. Ну вот там интересно может быть десяток в одну воронку это... и снайпер 80 миллиметров мина угу. осколков очень много два раза это не один раз угу. это в одно это же два в одно и то же место две мины в одно и то же место вот результат пять дней разница и в одно и то же место Оттуда. 1200 метров отсюда запускались а какой стороны территориально? серпеня. это серпеня. Тут же еще три Сопускали... недели назад не было листвы. Потому что голое все было. Запускались осветительные ракеты. И на блеск окна, и на блесках окна работал снайпер. В этом доме шесть отверстий от снайпера. Я вот об ту стенку кинула вот туда. Угу. То есть это были двери? Это были двери. Вот, двери. Эти двери, они правы. вот... Двери. Угу. Вот, двери. вот, двери. Угу. Двери вот с этой стороны. Это стекло, которое было вот сюда. Первое, изначально там были кадыровцы. Изначально Сити mm Маркет -hmm. точно за, захватили кадыровцы. Их потом оттуда выбили, но потом они опять захватили кто уже второй раз. Ну, это, это я уже не могу. Я был дома, просто пролетел один самолет, второй, а третий нажал на кнопочку. И нету дома. Вот просто так. При том, что там не было ни ВСУ, ни теробороны. Вот отсюда и дальше вообще никто не жил, там не было ни света. Угу. Они знали, что это попадание вот просто в дом. А просто так? Просто так. Просто вот я же говорю, три самолета это было где-то три часа ночи, два пролетело, третий скинул. Буквально неделю назад в группе было написано, что а, тут проживает мародер. Вот Мы ночью с ребятами выехали. А, мародер якобы проживал у, у дяди. Дядя ранее судимый за убийство, ну веселый. У дяди хатынка. Хатынка такая, алкоголика. При обыске хатынки нашли 13 айфон и 2 дрона. То есть я не знаю продолжения, была вызвана полиция, дроны, дядя и все переданы полиции. Это за канадским селом. Это <говорит> вот Мустыща, Это вы когда повернули к нам налево, uh -huh. сразу маленькое село направо. Uh -huh. Вот это было там. То есть, по сути, очень ему было удобно, потому что ему не надо было перелетать поле, потому что там ВСУ контролировали дроны и так далее. А он просто по пойме и видно сажал у себя дома. Племянника мы не нашли, племянник сбежал. Вот. Скорее всего, племянник и управлял дронами. Значит, мы прямо и... Значит, смотрите, видите, тут тоже попадание слева, да? Там попадание, там, а вот справа попадание. Вот его вот дом. Тут молодежь живет, соседи. Там уже дальше вот Вообще разруха. Вон видно. Там даже приехать дальше уже невозможно. С той стороны разбито, с той стороны разбито. Вот идет мостыща, и оно привязывается к канадской деревне. Если бы бедрон уходил на Ирпень, он бы шел по полю, ВСУ бы это все видели и так далее. А он уходил вот так между домами и вот сюда. Поэтому его не могли. А тут не было ну, солдат. Солдаты стояли вот там и вот там. То есть все было очень четко продумано. Человек отсидел 15 лет за убийство. Не, он вообще, он все отрицал. Там такой волк был, я же говорю, что когда, ну во-первых, там никто физическую силу не применял, вызвали полицию. Что дальше он рассказал? Я не знаю. Нам он не говорил вообще ничего. Вот, опять же, мы с ним долго не были, минут буквально 20 поехала полиция, забрала дроны, шатган, ну естественно без разрешения был. Телефон вот этот, которым рассказывал, что дочка подарила. Он не похож на того человека, который управлял двором. Алкоголик, лет 60, ну вряд ли. Вот. Мы его когда разбудили, он был с такого бадуна, он вообще не понимал, кто, что ну, и что вообще происходит. Изначально пришли из-за племянника, что сказали, что племянник мародерствует и прячется у дяди. Но уже в процессе, когда удивились, когда увидели 13 iPhone, и когда залезли в телефон, там был э, хлопец, который разбирается, он увидел, что привязка к дронам. И тогда уже нашли дроны. Дроны были спрятаны наверху. Mm -hmm. То есть это не то, что там все. Все было, все было припрятано. То есть они использовались. Они использовались, да, mm -hmm. они использовались. Вот. Да, я не знаю, там по перепискам, то это все уже было, полиция. Вот я не знаю, как и что. Там разбомблено, Там. Там, а он. Э... Запоймая, а у него все хорошо. Чудес же не бывает. Там вообще мы даже не поедем, потому что ямы, воронки на, на все на всю улицу. Надо было ему историю учить лучше. Гитлер не пошел через речку. Ага. Вот. Но я просто знаю историю, особенно этого района, про доты все и так далее. Гитлер не пришел через эту речку, а он вот. Она нас спасла и спасла в Киев. вот эта вот узенькая речка.